как у вас. Плюс 22, ночью до 16-18, вот так вот. Вот. Прохладненький ветерок, ну, довольно комфортная погода. И Т-897 здесь служит. И 3 полтинника помогают. Но антенну вы в курсе. Антенну использую в диапазоне от 10 МГц до 30 МГц. Вот вы думаете, вообще использовали. Да, понятно. Но на десятку при такой высоте, значит, тянет. Вот. И я видел, что они 7-метровую делали, а они вообще на семерку работали например. Да, есть варианты на семерку, но это уже слишком громоздко будет, слишком высота. На 30 метров тоже отвечает ребята, но там понятно, диаграмма добраться на приеме. Ну да, там кто дружит, тот еще получит. Вот. У меня на 10 мегагерц поворотный поле вот на яке стоит. Вот такой компактный вариант итальянки крутящийся. Вот она, в принципе, пока у нее немного подавлен, где-то балл на 1,5, вот отъедет назад, она стреляет. Вот на 10 мегагерц. Ну, в принципе, мало кто уходил. Вот, но как работает более-менее